веселый гул. Внутри меня непереставаемый веселый гул. Гулит, как малое дитя, нарождающее новая вселенная. Закручивается спиралью космос. Точно так, как мы видим на фотографиях НАСА. Обычно их сравнивают с бабочками в животе. Но какие же это бабочки? Это мощная, упругая сила радости. Прокручивается во всем моем пространстве. От лона до горла. Голова еще не дождалась. Оно и понятно. Чтобы попасть в голову, нужно пройти узкое место, шею. Часами наблюдаю и прислушиваюсь к толчкам. Он, она уже толкается то ручкой, то ножкой, то в живот, то в горло. Потоки перестраиваются, трансформируются, пульсируют, выбрасывая какую-то древнюю протоплазму. Жаль, что не вижу всего этого великолепия своими глазами. Но внутреннее мое превратилось в одно большое око, которое с любопытством и нескрываемым интересом смотрит и смотрит и не может навидеться, что будет сие дитя. Веселый бух.